загадочный город-призрак, одиноко стоящий вдали. И едва ли хватает мысли, что теперь твоя жизнь милей. Да, какой-нибудь город Боди или, может быть, Animal Forks. По дорогам никто не ходит, ни единой души не нашлось. Ну а раньше тобой ужили, беспрестанно скрипела кровать, ведь твои золотые жилы заставляли ночами не спать. Твой бездонный всеобщий прииск заманил к себе стольких людей. Каждый что-то отсюда вынес, знал проклятие, но жажда сильней. Времена золотых лихорадок пролетели, и это факт. Ты избавлен от прежних нападок, ты единственный артефакт. Ты стоял до последней шахты, но когда не хватило руды, все сбежали с постов своей вахты, позабыли спокойно труды. Был потрачен последний доллар, чтобы выменить слиток, и вот виски стали мешать с кока-колой, а дуэли и вовсе не в счет. Всяк покинул свое жилище, и отели молчат номера. Город-призрак теперь — пепелище, а ведь пламя пылало вчера. Только хлопают створки бара и латают просвет сквозняки. Город-призрак. Суровая кара, даже тени в тебе, чужаки. В дорогом, но пустом салуне пианино растрескалось в хлам. Да, теперь ведь никто не клюнет, что богатым мог каждый стать сам. Ты бы стал популярным музеем с экспонатами жизни других, но едва ли тебя согреет взгляд туристов с презрением в них. Ты — пристанище людям искусства и романтикам, скромен и чист. Правда, сердцу роднее буйства, как и житель-авантюрист. Посадите ковбоя на пони, он без лошади, верно, смешон. Он не понят, и ты не понят, и как город.